Короче, у нас вчителька була в школі в 9 класі. Ну, вона взагалі була, але в 9-му таке питання було. Що головніше в людині це страсть і мозк? Я, звісно, сказав, що страсть, а вона каже, що ні, так не можна. Я ж вчився на юридичному, два курси відчувся, тоді це було дуже модно. Всі поступали. У нас були всі з області, діти замічательні. Так як я школу закінчив з усіма тройками і двойками. а тут бабах, контора открывается, короче, можно аттестат не подавать из этой школы. Ну, я туда пришел. Поступил сначала по курс на заочном, там все были взрослые, все милиционеры, там еще все ребята. И все хотели быть юристами, потому что там много денег. Вот это вот солидная костюм за 300 гривен у всех куфли. Гавкал бабочки, и... <laughs> вчера он здесь жил в Томашпиле, а сейчас он уже бизнес-элита. <laughs> Дивлюсь это кино там, для мира, и почему я думаю, кто ж меня так научит У а вот вот? меня виршик был выученный, и все нормально, рубашечка наглажена, все, брючки чистенькие, носочки. И я себе понял, что вот электричка в Киев, все, экзамены сдал или там издал, сдал, ну якось все Но надо подать справку 86У, по-моему, она называется. Это надо пройти в медосмотр. Шукаешь в больницу, на тебя заводят карточку. И ты проходишь 9 кругов ада. Окулист, хирург, невропатолог и все остальные. А они же в отпусках. И тогда началась настоящая жизнь. Что мне не понравилось, что все такие про бродяги. І почали ми ну, виживати. А що таке 50 рублів? Даже там особка відстояв 10 часов. А це, між прочим, три кілограми віщей на секінні. Оце ти їдеш з тими кульками, а там все що угодно. Любі марки, все, все. ти король одне життя. Воно відстирається, щось, щось, щось затерте, відріжеться, не можна так ходити собі просто. Ну, в нього цей Достанівський під подушкою, домик там. всякие идеи. И... и тут как бы все хорошо, деньги, денег А потом появляются деньги, и все, все резко меняется. Нельзя, нельзя. Здесь репетиция идет. Да. да. А вы ставите, вы ставите. Мы сдадим обязательно. Я, я сдам, честно, честно сдам. Сдам, сдам. Ну, ни разу еще такого не было, что кто-то ключи не сдавал. Ну, в моем случае. Я сдам ключи, честное слово. Дверь заклинилась, здесь репетиция идет, очень важно. В смысле? Да нет, все нормально. Все хорошо. Да, все, удачи. Не, не Не представляешь, я как-то поднял тысячу ребят за раз. На турнире 10. Подпольная вся штука. Это реальная тема. Я стану супер игроком. Всем по 25 лет. И всем негде жить. Всем негде жить. С образованием ты или не с образованием. А вот сейчас ты живешь в боях Боевцы живешь, заселился туда тижды назад и все. У меня во дворе дуб стоит, не раз там белки прыгают. Ужас. Как этот мальчишка смотрел на женщину вообще? Это был какой-то вот дикий взгляд. Потому что ты зайцем в троллейбусе едешь, и ты вот не жрал толком. Ты видишь уже сразу женщину с судьбой, а она, все ясно, у меня тоже у меня все хорошо в жизни. Всех напрячь. Вот он будет ходить в этих туфлях 10 лет. Он свои продает, но потом у него будет в подчинении 20 таких же, как он когда-то был. И он а -а -а. расскажет о жизни все, потому что самое главное Нет. это вот все в маршрутке написано, которую он прочитал там по бизнесу, она там 50 страниц. Потому что даже если у тебя все хорошо, даже если ты уже выплатил свой кредит за квартиру или за машину, потом тебе встречается не модель, не какая-то типа Насти Каменских девушек, а встречается какая-то заноза 44 килограмма веса, вот какая-то она с и все, и настоящего мужика уже не становится. И все идет <laughs> Exhale. It takes your mind again. Exhale. Six years.